ничего не могу с собой поделать. Встаю всегда до рассвета или с рассветом, в зависимости от времени года. И здесь, в северном и в южном полушарии, время восхода и заката меняется в зависимости от времени года, и только на экваторе оно неизменно. 12 часов ночь, 12 часов день. И вот утро. Вы знаете, как называется граница дня и ночи в астрономии? А, терминатор. Вот так вот. И сейчас вы можете видеть у меня за спиной, там под обрывом, за рекой, светлую золотую полоску. Там рассвет уже наступил. А здесь из-за рельефа местности солнышко еще скрывается за холмами. Но тем не менее. Доброго утра и прекрасного дня, уважаемые зрители. И знаете, я вот долго думал, чем занимается Министерство труда. Так вот, теперь Министерство труда занимается подсчетами, кто из трудоспособных людей России не работает. Вот это вот работодательство, типа, займись делом, что ты там бездельничаешь, иди работай. Вот оно. Вот чем занимается Министерство труда, да. И вот они посчитали, что 14,9 миллиона эрфистанцев, людей России, россиян, они, в общем, не заняты в трудовых отношениях, скажем так, вот, и они собираются строить план по противодействию нелегальной занятости на 2025-2027 год. С одной стороны, это, конечно, хорошо, потому что когда работников держат в ежовых рукавицах, бесправными, а это вот все серые трудовые отношения, когда могут кинуть. И у меня было, я разнорабочим работал какое-то время, да, недолго пробовал, кинули на денежки, вот. И с одной стороны, да, защита трудовых прав работника, но только их интересует не это. Их интересуют совершенно иные мотивы. И вот они считают, что 14,9 миллиона человек официально не трудоустроены и не числятся безработными. Почему так? Я попробую растолковать чуть-чуть впереди. Между прочим, произошло много всего интересного и очень важного. И один из важнейших моментов — это то, что в Саратовской области, в селе Лох, сперли дорожный указатель. И уже не в первый раз. Предыдущие утащили еще в октябре 2024 года, несмотря на то, что он, казалось бы, намертво был прикручен 12 аж болтами. Доброе утро, чудесного дня, уважаемые зрители. Вот у меня дыбом волосы по-утреннему встали. Надену-ка я шапочку обратно. Подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии и поддержите мою развлекательную деятельность, уважаемые зрители. Знаете, я не один поражаюсь, но в России эта тема замалчивается полностью, к примеру. Это международная тема, и какое нам дело, да? Но какое нам дело до сектора Газа? Ну, какое нам дело до Латинской Америки? Какое дело? Ну, раз так, тогда и до Нигерии. В Нигерии массово убивают христиан. Ежедневно по нескольку десятков, а то и сотен человек. Идет настоящий религиозный геноцид. Адское совершенно явление. Однако мир молчит. Англоязычные блогеры в Ютубе задаются вопросом, а почему молчит мир? Ну, потому что никто не платит крикунам за эти выступления, а в защиту бедных угнетенных палестинцев, многие из которых до вот этого теракта владели внедорожниками, все имели жилье, у всех все было нормально, вот, а про палестинцев вот за них платят. Вот и все. А в Нигерии несчастных людей вырезают пачками, жесточайшим образом вырезают. Молчание. Знаете, тем ждунам, которые ждут начала великой адской резни, религиозной резни, я хочу сказать одно. Она уже идет. Она уже идет. Фрагментарная резня.
то тут, то там. Она уже идет. Но ведь если кому-то перерезали горло или взяли в заложники, разве же это не резня? Причем жертв разделяют. Так, чтобы одни жертвы, которые пока потенциальные и будущие, еще и радовались тому, что других жертв берут в заложники и убивают. Лох– это судьба, как говорил мой ныне покойный друг, бывший следователем. Что ж, и знаете, от вопроса, кто из трудоспособных россиян не работает, позволим себе обратиться к платформам. Вот я сказал вот про блогеров YouTube, а есть еще Рутуб, российский аналог. Если кто-то из вас «Футураму» смотрел, такой забавный мультсериал, там робот Бендер был хулиган и алкоголик, и его когда выгоняли откуда-то из бара, он говорил: ну ничего, я построю свой бар, уберите детей от экрана, внимание, с блэкджеком и, сейчас скажу, шлюхами. Вот. Некоторые деятели в жизни ведут себя как робот Бендер, симпатичнейший, забавный персонаж. Так вот, Рутуб устами главы какого-то их отдела по работе с этими, как они называют это, лидерами общественного мнения, Алена Кузьмина сообщила, что мы, конечно, говорит, если какие-то неблагонадежности кто-то на Рутубе озвучивает, мы немедленно, отдел модерации сообщает в службу безопасности, та в прокуратуру, и не просто сообщит, а все данные человека мы передаем. Так что ВКонтакте, Рутуб и прочие вот все отечественные платформы– это феерия счастья. Это феерия счастья. Это у меня нет слов, одни эмоции. Но я оставлю эти эмоции при себе. Что ж, у вас есть комментарии, но вы в них тоже аккуратнее, потому что хоть YouTube как бы не занимается тем же, чем и Рутуб, но, видимо, отдел модерации Рутуба заглядывает и в YouTube на своих будущих пользователей. Что ж, между тем, как, знаете, вот вчера произошло жуткое событие, День лапу-лапу филиппинской культуры в Ванкувере, Канада. И там въехал джип в толпу людей, празднующих. 9 человек погибло, 6 пострадали. День лапу-лапу– это такой филиппинский праздник, он еще дохристианский. А Филиппины в большинстве своем были приняты в христианство, ну, как воплощены и поглощены и так далее, вот этими испанскими распространителями христианства. Между тем, как Индонезия, которая неподалеку от Филиппин, стала исламской. Это свидетельство о религиозных экспансий. И вот Майкл Юсеф, профессор из Великобритании, говорит, что сейчас идет третий джихад. Первый джихад был в VII веке, второй джихад был в XIV веке, а сейчас идет третий планетарный джихад. Вот такие дела. Что ж, и министр иностранных дел России господин Лавров в интервью американскому телеканалу CBS заявил, что президент России, безусловно, сразу поддержал предложение президента США Дональда Трампа о 30-дневном прекращении огня. И, конечно, дал бы Бог. Почему? Потому что худой мир всегда лучше доброй вражды. Что ж, и, знаете, вот очень важная новость, она такая напоследок, потом мы поговорим про трудовые отношения вкратце. Так вот, Юлия Купецкая, Мытищи, когда они там дали семье выходцев из другого государства квартиру, она из администрации этих Мытищ, так вот, ее наградил протоиерей Дмитрий Оловянников медалью священномученика Серафима. Конечно, непонятно, за что ее наградили, может быть, совершенно формулировка будет звучать по-другому, но теперь действительно, ведь этот человек, Юлия Купецкая, видимо, прошу прощения, если я в ударении неправильно фамилии этой красивой поставил, но вот
просто вопрос, это ведь единственное, чем она известна, да, общественности. И вот вопрос, а почему не дают квартиры никому из коренных жителей, тех, кто родился здесь, не дают? Фиг ты что получишь от них, от этой организации веселой, фиг ты что получишь. И вот смотрите, в Ванкувере вчера 9 человек убил на джипе, на внедорожнике водитель, и полиция, знаете, что сразу говорит? Полиция сразу практически полностью исключает версию теракта. Хотя такие наезды были не один, и не 5, и не 10 раз уже в западном мире, и в Германии, и в США, и где только не было. Причем в США там как-то люди все-таки более свободные, и в Техасе, когда такой наезд был, они там прибили, по-моему, водителя этого. Вот, где-то, не помню где. Так вот, это, безусловно, теракт. А власти Канады скрывают, что это теракт. Ам, э, Жрут наши гранты, чужаки-интегранты. Вот какие-то, знаете, такие вот слова. И про толерантность я вот так думал, что вот мир шатало после там всплеска расизма и нацизма, ударились в толерантность и стали подстилать соломку. Так много подстелили соломки, что весь мир в хлев превратили. Разве не так, вы не видите? Что ж, ну, от Рутуба и так далее, я назову это бюро стук по стук. Вот, обратимся к тому, кто из трудоспособных эрфистанцев не работает. 14,9 миллиона человек. И вот они подозревают, что большинство из этих миллионов, почти 15, все-таки работают. Слово-то какое, а? Нет бы сказать, трудятся. Ведь Министерство-то труда, а не рабов вроде бы. Однако работают. И вот профилактика подмены трудовых отношений на гражданско-правовые. То есть это когда они, как считают, неофициальная занятость. Алло, Министерство труда, вы что, рабовладельцы? Вы кто вообще такие? А кто вам дал право вот этим заниматься? Ну, вообще-то я считаю, что право на труд такое же неотъемлемое должно быть, как и право на нежелание трудиться. Это свобода. Да, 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 это свобода. А вы что это, людей как муравьев рассматриваете? Да, я тут давеча услышал от президента прекрасной Белоруссии, господина Лукашенко, вот что надо заставить работать. Это вообще что такое? А это вот то такое. Здравствуйте, мои маленькие любители микробной трансглютамазы. Что, кто мы с вами? Двуногий челоскот, как еще? Ходячая нефть. Так? Так. Мы сами оплачиваем все, что с нами делают. Или не делают. Хотя должны были бы обеспечивать медицинской помощью. Однако, хожу беззубый. Ну, и туда мне и дорога, скорее бы уже отправиться в преисподнюю. Потому что если вот эти вот упыри поганые в рай, то я лучше в ад к Люциферу, честно. А то, вот видите, они медали друг другу раздают, церковные священномучеников каких-то. Весело и радостно. Что ж, третий джихад продолжается, и как бы все сделано для того, чтобы он шел как по маслу. Подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии. Описание подскажет, как поддержать мою деятельность. Я добавлю и повторюсь. 1000 раз я это говорю, и говорю искренне. Я не расист, не нацист, никакой ненависти и неприязни не хочу сеять никому, тем более к представителям каких-либо народов или каких-либо вероисповеданий. Но вот то, во что погрузили мир, так называемый мультикультурализм, не может не привести к единственному результату. Какому? Фрагментарной резне лоскутами. Как вы думаете, почему за городом ночные заморозки ощущаются гораздо сильнее, чем в городе? Ответ прост. Асфальт. Асфальт
собирает за день тепло и ночью его выделяет, а поэтому в городе всегда теплее, чем за городом. Доброе утро, хорошего дня. Доброго утра и чудесного дня. Живи этот день с улыбкой. Вот он, рассвет с вершины обрыва. Там солнышко уже встало. А здесь еще тень. Граница дня и ночи называется терминатор. Мы то, что мы едим. С этой истиной, пожалуй, не поспорит никто. Сформулированная не единожды разнообразными умами человеческими, это пословица, это словосочетание действительно несет в себе правду, потому что и животное, и человек есть часть биосферы планеты, и биосфера это разнится от региона к региону, так или иначе, с учетом различных микроэлементов в почве, в растениях и так далее. К примеру, есть регионы, где почва бедна, а есть регионы вулканические, где почва чрезвычайно насыщена микроэлементами. Это сказывается, к слову, и на характере, и на внешности проживающих там-сям людей. Я задумался об этом, когда представил себе стол наших предков лет 500 тому назад, здесь же, где-нибудь неподалеку от этого лесочка, и стол нынешний. Как вы думаете, когда на Руси начали пить чай с лимончиком? Такое вкусное сочетание, которое родилось бесспорно здесь, у нас. Добрый день, уважаемый зритель. С вами снова я, Захарыч Блаженный. Подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии. Описание подскажет, как поддержать мою деятельность. Там же ссылки на 2 телеграм-канала и 2 YouTube-канал. И глобализация – это явление. Хорошее оно или плохое – знаете, можно найти хорошие и плохие, светлые и темные стороны в любом явлении. В этом агломерации и алгоритме событий, которые влияют друг на друга и на развитие всего происходящего. И вот глобализация принесла лимон и чай, сочетание чая и лимона в Российскую империю в конце XIX века. Ну, как в конце, во второй половине XIX века, и сочетание это прижилось, такой освежающий лимонадик. А ведь лимон не растет в России. Но между тем сейчас лимон это популярный фрукт, который многие люди покупают неизменно, потому что представить себе не могут жизнь без чая с лимончиком.
А, Или вот бананы, к примеру. Вот, раздобыл я тут банании. Бананиев нема. Вот, и бананы сии, они тоже содержат в себе вещества, микроэлементы, которые не свойственны традиционному столу России. Хотя какому традиционному? Бананы присутствуют на столах россиян уже долгое-долгое время, насколько я понимаю, даже с конца Советского Союза. Оказывает ли стол воздействие на нас, на двуногих? Как вы думаете? На мой взгляд, конечно, безусловно. Потому что и кухня, и растения, и животные, микрофлора, микроэлементы, все это действительно меняется от региона к региону.